Вот на таком автомобиле Vortex Corda меняю стартер. Вот новенький стартер привез. Стоит он очень удобно. Он тут сверху на двух болтах держится. Необходимо снять крышку. Два болта крепления и два провода. Основной из замка зажигания. Сейчас через минут 15 уедет. Кому что необходимо по ремонту, звоните, обращайтесь. Вот адрес, телефон. Всегда с удовольствием починю ваши тачки.